Помню тот день, когда в первый раз увидел тебя. Когда в первый раз робко взялся за твою гладкую ручку. Помню, как мы любили гулять по ночному городу, путешествовать. Только прохладный ветер дул мне в лицо. Я не хотел никуда спешить, бежать. Зачем? Мне было просто хорошо с тобой. Но потом ты заболела. Я не знал, что мне делать. Я не мог найти себе места. Кричал, молил о помощи. А все вокруг твердили: оставь ее. Она того не стоит. Есть проще, моложе, красивее. Да. Но нет нигде такой. Такой мне близкой. Моей Мерседес. Ты стал Я стал туда, куда мне надо. Я буду контролировать. Ну что, всем привет, друзья! Я рад вас наконец-то видеть, потому что буквально 2 недели меня не было, потому что не было вот этого прекрасного Мерседеса. И он, дырявый Мерс, опять в строю. Вы представляете? Вы рады? Я так же рад, как и вы. Но не рад почему-то мой кошелек, потому что это просто жесть. Ребята, я столько денег в него всадил. И, как всегда, в бочке меда есть ложка дегтя. Так, Андрей, давай я сейчас как режиссер. Вот ты станешь с этой стороны, получается, и будем делать раскадровку. Блин, это не настоящая капиталка, это гаражная переборка. То, о чем я с вами говорил. Мы просто заменили прокладку ГБЦ, мы просто заменили то, что уже давно рассыпалось, то, что давно уже пришло в негодность. И поехала ли тачка лучше? И я вам сразу отвечаю: нет. Ребята, я потратил 800 баксов на то, чтобы... И я надеялся, что машина поездит намного лучше. Но этого не произошло. И сейчас все по порядку. Значит... Это второй оператор. Он «Вечерний Ургант» снимал. Во-первых, для начала смотрим состояние капота. Была единственная запчасть, которая была в нормальном состоянии. И ее я уже успел угандошить, потому что я не закрыл капот на скорости, он открылся. И теперь обратите внимание, как он сейчас открывается круто. Такое есть только у меня, ребят. Не надо ничего тянуть, вот. Красота, правда? Давайте сейчас я вам покажу, что произошло. Значит, то, что мы меняли, то, какое количество запчастей мы меняли, это все было в прошлом видео. Можете посмотреть по ссылочке в описании. Новая крышка, прокладки впускного и выпускного коллектора. Хочу сразу отметить, что выпускной коллектор... В 3 местах трещинах. Мне специалист сказал, что практически не разломался пополам. И это нормально, потому что от такой температуры он трескается. Притом выхлопные газы шли постоянно в салон. Постоянно воняло этим бензином. Я просто... Такое чувство, что ты попал реально в 43-й год, какой-нибудь там концлагерь. Ты реально дышал вот этими выхлопными газами. Были поменены все трубочки, были поменены вентиляция картерных газов. Каждая из этих трубочек, она оригинальная. Вот, к примеру, вот эта трубочка стоит 30, мать его, долларов. Представьте, и я ее не менял, потому что меня реально жаба задушила. Но остальные, другие трубочки я поменял. Вот и эту поменял, вот и эти маленькие, они тоже стоят денег. Там дальше. Реально были поменены хомуты оригинальные, поставил специалист, поменен термостат, поменена прокладка. Все сделано на оригинальном крутом герметике. И сейчас мой двигатель первый раз за его жизнь, двигатель реально чистый. Я его не мыл, просто реально чистый. Ниоткуда не ссытся это масло. И он выглядит реально очень опрятно. Друзья, но хрен с внешним видом. Давайте посмотрим, как же он все-таки работает, потому что это самое главное. Я не знаю, ребята, слышите ли вы сейчас?
Очень сложно будет, конечно, вам передать, что творится тут, но смотрите. Слышите? Слышите? Короче, есть реальный стук. Реальный стук, и мы не могли понять стука чего. Я думал, что это стук 4-го цилиндра. После вот этой капиталки, представьте, вы забираете машину, а у вас мотор стучит. Вы реально этого не ожидаете. Вот этот стук, он до сих пор продолжается. И когда изначально я забрал тачку, она жутко стучала, и я не понимал, что это. Такое говно получается унылое, блядь. Просто сама критика это... Мне не нравится. Короче, ребят, ты забираешь тачку после полукапиталки, и ты реально надеешься, что вот эти $800, то есть работа стоила $330, запчасти больше 400. То есть, в общем, если посмотреть, да, стоила работа $800. И ты реально не на то рассчитываешь. Ты рассчитываешь, что мотор будет работать мягче, машина будет ехать лучше. Но хрен там, что-то стучит до сих пор, ебаный насос. Слышите? Специалист сказал мне следующее, что мы смотрели, прислушивались и не могли понять, в чем-то. Или это гидрокомпенсатор еще не прокачался. Мой специалист не мог понять... Блядь, Андрей, не подходи! Но ты попадаешь в основную камеру. Поршень 4, который я вам показывал. Либо это гидрокомпенсатор не прокачался, либо еще что-то. Он сегодня мне звонил, говорит, слушай, стучит? Я говорю, да, стучит. Он говорит, попробуй промывку залить. Присадка для гидрокомпенсаторов. Сейчас вам покажу. Понижает шумы, написано в гидравлических толкателях. Ликвимоль, вы мне денег не платите, поэтому буду говорить правду. Я, короче, залил ее. И что вы думали? Да хуй там, она не помогла вообще. То есть ток, может, чуточку меньше стал шум. Она вообще не помогла. Хотя, когда я залазил на различные там форумы, люди писали, блин, божественная вещь, эликсир, там, он там, не знаю, там, как угодно его расписывали. И это реально вот тот же самый момент, что если с мотором проблемы, вам практически ничего не поможет. Как бы это факт. Он не восстановит, если у вас задиры в цилиндре, он не восстановит цилиндропоршневую группу, он вам не заменит вкладыши, он вам не сделает ничего нормального, кроме того, что вы просто... Это, ладно, что $10, Супротек бы попросил 2 баночки залить, они еще по-божески, я тебе хочу сказать. Поэтому эта фигня абсолютно не работает. И стук, как вы понимаете, остался. Я заменил масло в компрессоре. Видео об этом выйдет в ближайшее время. Заменено масло, залит лучший антифриз. Плюс еще у меня абсолютно не работал гидроусилитель. Не то, что он не работал, его не было вообще. То есть теоретически он стоял, но фактически его не было. У меня руль закусывало. Сняли гидроусилитель от 124-го Мерседеса и поставили мне. И что сейчас? Смотрите. Руль крутится одним пальцем. Руль крутится, окей. Стартер, щетки полностью стерлись, его тоже заменили. Короче, ребята, заменили все, что только можно. Но машина, к сожалению, лучше не поехала. По поводу управления. Новый гидроусилитель. Сейчас вот реально машина управляется очень просто. Вот как новая машина. То есть управляется она реально приятно сейчас. Вот сейчас можно сказать, что это Mercedes. По поводу того, как она разгоняется, мне сказать сложно. Потому что проблема вот этого всего — это мое законченное сцепление. То есть как только я вот начинаю там 1-я, 2-я, 3-я, все, у меня сцепление буксует. По поводу динамики сказать сложно. Машина, вот что чувствуется? Чувствуется, что намного тише начал работать мотор. Вот вы прислушайтесь. Кроме вот этого стука гидрокомпенсаторов, который мы не можем победить вообще никак, тише начал работать мотор.
все равно есть небольшие вибрации, но с ними можно мириться. Поверьте мне, я уже со всеми вибрациями, что меня любыми вибрациями уже не удивить. Поэтому, ну что я могу сказать? Дырявый Мерс превратился в машину. Вот это приятно. Вот это... Залатали дыры. Да. Он больше не дырявый. В общем, что еще хотел бы отметить? Машина не греется. Машина, нету вибраций тех, которые были. Двигатель работает ровно, работает более эластично. Это сейчас точно уже могу сказать, ну что поменено все, и цепь, и так далее. И вот именно на этих переходных режимах, вот знаете, когда едешь там в среднем диапазоне, там 2000 там, оборотов, 3000, и нажимаешь на гашетку, машина начинает откликаться намного лучше. Вот, смотрите, сейчас едешь, к примеру, там, нажал, все, пошла. Вообще даже никаких, вообще даже не задумывается. Это очень круто на самом деле. Дядя, давай заедем! Слушай, ну ты же тоже неплохо едешь. Тоже нормально. Давай, еще. Ушел! Ну, Как в песне «Белый Мэри». да. Черный бумер там где-то пятно мелькает. Да. Как в этой песне, да? Да. Ну хорошо, машина на ходу, можно ездить, можно зарабатывать деньги, как и раньше. Надеюсь, это продлится в продолжительное время. Даже гонять можно, я так понял. Да, и буду менять масло немножко, конечно, пораньше. Буду через 7-8 тысяч, потому что 10 тысяч для такого мотора, для такого Мерса, это очень много. И поэтому, и притом не заливайте масло 0В30, там 5В40, это водичка, понимаете? Заливайте 10В40. 10В40 для таких моторов отличная компрессия будет. Намного лучше. Оно и дешевле, оно и лучше компрессия будет. И будет создаваться пленка хотя бы, какая-то пленка на наших отсутствующих хонах. Но в Мерседесе, на самом деле, я был удивлен. Хон остается даже после 400 тысяч. Это просто супер. Я Ну не что, знаю. давай, сейчас стартанем еще Так, с универсалом. Вот, Посмотрим, как универсал. Давайте-ка я так вот боком сниму и посмотрим. Ну-ка. Ну что? Блять. Вот я вижу зеркало и его Смогу зеркало. ли я? Нет, смогу ли я его сделать? Ты видишь, где? Ну-ка. 3, 2, 1. Уже сделал. Все. Соси пись. Просто охуенно, заебись, гениально, лучше не видел, блядь, да это же лучшее, что могло прийти в голову человеку. Блин, у меня сцепление буксует жестко, очень жестко. Ну ты его уже на старте сделал. Я сделал его, но не сильно. На самом деле у него же компрессора нет, у него просто 2.3. Да проблема, знаешь, еще в чем? В наших законодательствах. Ты не имеешь права, в принципе, этого делать. Бля, Андрей. Все, выключай камеру. Несмотря на то, что шлифанули голову, соответственно, степень сжатия увеличилась. Но по динамике ничего не изменилось. Единственный плюс, который вы получаете, когда вы меняете цепь, когда вы меняете прокладку, когда вы делаете все действительно так, как надо, с помощью хорошего специалиста, это понимание, что машина еще какое-то время проедет. Это внутреннее, как сказать, спокойствие. По динамике она не изменилась. Динамика осталась такой, какая она есть. По-простому надо было бы его перебрать, надо было заменить цилиндропоршневую группу, то есть поршни, кольца нужно было заменить. Но представьте, комплект колец на один поршень, вот мой, стоит $30. Их 4, $120. И это только кольца. Поршень какой-нибудь неоригинальный стоит $60, а их там 4. Умножайте. Плюс еще шлифовка, плюс еще замена вкладышей, плюс еще замена всего. Вы понимаете, какие-то деньги. И я понял, что просто, я сам принял такое решение делать вот эту гаражную переборку. Потому что на какое-то время, как сказать, жизнь мотора продлится. Если говорить по ресурсу,
Ну, это в зависимости, как ездить. Если с моим педалированием, я думаю, что 1050 он протянет. Для нормального человека, ну, где-то 150 тысяч, может быть, чуточку больше. Но вообще, вот ресурс 111 моторов 300-350 тысяч. Компрессорные модели, у них болезнь, прокладка ГБЦ, то есть ее пробивает. И я думал изначально делать там какой-то тюнинг, менять шкивы, там еще что-то. Ну поймите, вот на это все можно забыть. Вот забыть это не с этой машиной, не с этим двигателем 100%. Потому что просто если я поставлю шкивы на компрессор, и он будет дуть больше, к примеру, не 0,3 бара, а там 0,4 или 0,6, у меня мотор просто взорвется нахер. Понимаете? И будет еще одна капиталка. Поэтому единственное, это просто мотор будет доезжать, и, может быть, в будущем будет ставиться 104 мотор 2.8, шестикотловый. Вот 104 мотор, он реально неубиваемый, его вообще очень сложно угандошить. И единственное, что нужно следить за охлаждающей системой, потому что сам он очень длинный, и голову может повести. Это знаете, с чем это вот такой ремонт сравним? Он сравним, вот покажи крышу. Вот крыша, да, старая, советская, конченая крыша, дырявая. И представьте, у вас течет она. И вы забираетесь на крышу и начинаете собственноручно латать вот эти дырки. И это помогает, не знаю, на месяц, на 2, поможет в лучшем случае на сезон. Но по сути, для того, чтобы реально решить проблему, надо полностью менять крышу. А это дорого. И для такого старого дома это дорого. То же самое, что до этой машины. А реально очень надо хорошо думать. Конечно, сложно говорить, потому что, с одной стороны, $800 для моего бюджета это достаточно много, но если говорить про автомобили сейчас вообще, в общем, то, Андрюха, можно тебя попросить немножко отойти? Ты просто говоришь, ну, будет записываться. Блядь, как он занимал, пиздец. Я ж не знал, что он в таком состоянии приедет. Суббота у человека. Пиздец. Реально, если вот говорить так по-простому, то даже 150 тысяч, которые я получу в запас с этим ремонтом, это уже хорошо. Потому что для новых кредитотошноток, пусть то там, ну не знаю, я не буду марки называть, 150 тысяч – это очень хорошая цифра. Потому что в основном новые модели, они не рассчитаны даже на такой ресурс. Они потом идут под капиталку. Это видно и с Hyundai, это видно и с Kia и так далее и тому подобное. Поэтому Мерседесик еще поездит. Если сказать по-простому, то вот эти деньги, вот многие мне писали в комментариях некоторые, бля, да продай этот Мерс, он уже надоел, он же начинает сыпаться, он тебя полностью там высушит и так далее, он тебя вытрахал, этот Мерс. Ребята, на самом деле, вот эти деньги и вот эти работы – это нормально для такой машины. Я знал, на что я иду, я покупаю старую машину, я хочу ездить на Мерседесе, я хочу быть крутым. Но за любой машиной, будь то Мерседес, будь то Audi или BMW, за ней надо ухаживать. Поймите, надо ухаживать. Ведь даже за новые машины надо ухаживать. Вот многие говорят, купи машину новую, будешь просто ездить, там масло заливать и проблем не знать. Нет, люди встречаются, которые покупают Audi, к примеру, за $100 тысяч. И они за первый год вложения, первый год, то, что они ей пользуются, они вкладывают 5-10 тысяч долларов. Вопрос, вы зададите вопрос, почему такие деньги на первый год вложения? Audi очень ломучая? На самом деле нет, просто в машину нужно вкладывать. Вот один человек, к примеру, у него там застучала стойка, он ее поменял на новую, и притом в паре. А другой человек, у него застучала стойка, он на нее хрен положил, пошел с разборки, купил. Или какой-то галимый оптимал поставил. То есть, и поэтому это все зависит от того, как вы за машиной ухаживаете. И некоторые покупают новую машину и ее душат, там первый год, полтора года, а потом выкидывают ее в продажу. Второй человек покупает и покупает полнейшую ерунду. То есть все зависит от того, как вы за машиной ухаживаете. И за ней надо ухаживать. Вот эти сказки, то, что Мерседес может там без масла ездить там как танк через болото и через говно, они закончились еще в 70-х годах, поверьте мне. Тогда другие машины были.
естественно, сейчас все развивается, и ты не будешь ездить на карбюраторе в 2018 году и с распределителем зажигания, где там, не знаю, там свечи прокаливать, потому что заливает их. То есть сейчас другая эпоха, понимаете? Люди покупают машины новые, им нужны технологии. Люди покупают машины, они готовы за это платить. Естественно, производители это знают, поэтому ресурс двигателей делают максимум там, на 3 года. Потому что люди понимают, что через 3 года гарантия уходит, и вы ее меняете в любом случае. Покупайте новую, а уже потом проблема другого владельца, что с этой машиной делать. Поэтому неважно, владеете вы новой машиной, либо вы владеете подержанной машиной, в нее надо вкладывать бабки. Хотите, не хотите вкладывать бабки, идите в метро, покупайте карточку, идите в автобус, там другие люди вкладывают бабки. Или покупайте там Hyundai Solaris, и как говнарь там водите эту машину. Даже в Hyundai Solaris надо вкладывать деньги. Поэтому мой вывод лично такой, что нет плохих машин. Есть хреновые владельцы, которые машину доводят до такого состояния. Сделал капиталочку, ну и ладно, буду ездить дальше, буду ролики снимать. Но это намек на то, что не надо машину старую душить, какая бы она надежная ни была, потому что реально это попадало на бабки. Я понимаю, что мне просто нужно заряжаться на деньги, собирать деньги на новую машину, либо собирать деньги на новый мотор, в моем случае. Поэтому что я вам хочу пожелать? Друзья, цените то, что у вас есть, не жмотьте деньги на машину, и тогда она реально будет вам отвечать тем же самым. То есть она будет вас возить, она будет вас оберегать, она будет вас ценить, она будет вам говорить большое спасибо. А если вы жлоб, то у вас машина будет выглядеть практически так же, как моя. Поэтому купили Мерседес, будьте добры ухаживать за ней, как за Мерседесом. Почему они у нас в таком состоянии? Ну, потому что у нас масла такие, у нас топливо, у нас зимы вместе с солью этой ебучей, которая разъедает кузова, любые кузова. Ведь Мерседесы в нормальных европейских странах, они же там не гниют так, как у нас. Потому что там гранитной крошкой посыпают дороги. Поэтому, ребята, ну, слава богу, что машина на ходу. Слава богу, что я уже слез с этого велосипеда, потому что у меня уже просто жопа болит. Я серьезно говорю. 2 недели, пока машина была в ремонте, я ездил на ебучем велосипеде. И даже вот, можно так сказать, что велосипед не ломается, да, купи себе. Да даже велосипед ломается. Там тоже есть цепь, она тоже растягивается, она тоже перескакивает на зубья. Поэтому вот так, пацаны. Вы будьте подписаны на канал, поддерживайте. Надеюсь, ну, вы у меня хорошие, вы меня поддерживаете. Спасибо вам большое. Поэтому следующее, конечно, будет ремонт. Это искать деньги на сварку. То есть вкладывать в кузов, вкладывать в внешний вид, потому что, ну, реально вываливается уже аккумулятор. Уже просто так невозможно дальше ездить. Ну, посмотрим, что будет. Не будем ничего загадывать, но главное, что я на коне. Всем спасибо, всем пока. Итак, друзья, ну что, долгожданные письма с наклеечками. Розыгрыш еще продолжается, можно выиграть такие наклеечки. И очередные наклеечки отправляются Шматову Алексею Владимировичу в Казахстан, Владимиру в Могилевскую область, город Горки, и Шевыреву Владимиру Александровичу, Брестская область, город Кобрин. Друзья, и для того, чтобы участвовать в конкурсе, хочу напомнить, необходимо быть подписанным на канал, поставить лайк этому видео, сделать репост этого видео в социальную сеть и написать комментарий. Комментарий пишем со ссылкой на ту социальную сеть, где вы сделали репост. Это все будет проверяться, и потом рандомайзером мы выберем следующего счастливчика, которым, как и этим ребятам, улетят наклеечки в любую часть мира. Так что участвуйте в конкурсе и выигрывайте, наклеечки еще остались. Мне кажется, теперь вы понимаете, почему у Олеся так быстро рассыпается машина. Меньше 80 мы по городу не ездим.